Что э, в Тернополе пройдет кубок мэра с метроплавания. Как это будет проходить, как будет выглядеть? Мне очень приятно, что в этом году будет проходить кубок э, городского головы города Тернополя. Это, в общем-то, впервые. Нам уже давно хотелось, мечталось провести здесь какие-то соревнования. И вот надеюсь, что в этом году на день города эти соревнования пройдут. Он собирается приехать где-то пять команд из разных в общем -то, уголков нашей страны. И будут, в соревноваться. Я надеюсь, что даже будет среди них даже женщины пилот. То есть это вообще видно, будет очень интересное соревнование. Какие будут задания ставить, они трудно пока представить, потому что мы еще впервые в этом городе. Но я думаю, что все равно будет интересно, потому что все полеты будут проходить над городом. Это турнополяне сможет, если по три побачить? Да. Все. Мы будем стараться делать так, чтобы взлетать с разных мест Тернополя, чтобы при различных петрах можно больше жителей города увидели эти прекрасные полеты.